Как избавиться от храпа без лекарств и жестких диет? В этом нам поможет остеопатия и одно упражнение. Берем пальцами вокруг гортани, другой рукой поддерживаем затылок, плавно поднимаемся вверх до упора в нижнюю челюсть, плавно тянем пальцами мягкие ткани ближе к подбородку, а корень языка упираем в небо. Возвращаемся обратно. И так делаем 10 раз.